Всім доброго дня! Збираюся завтра виїхати на газопровід, буквально пів дня порибалити. І вирішив з собою взяти не тільки сапу, але й зварити мальох пшена. Зварю буквально одного стакана так для крупної фрайсі, щоб на дні лежала. І далі буду замішувати прикормку вдома. Я зазвичай варю один до одного. Ага, не вийшло в мене повного стакану. До... Тоді зарю буквально пів стакана. Пів стакана рвшина. А ні, два до... до одного, два до одного. І повний стакан води. Так. Ставлю на маленький огоньок. На п'ятерку. і накрию маленькою кришкою. Так, поки воно буде варитися, я собі візьму баночку і насиплю опарика з пінкою, котрі в мене лежать в холодильнику. Так, і став опарика. От такі у мене запаси гарненькі. Візьму собі буквально. І в баночки. То мені буде з головою. Та й певно багато. Ладно, то мені хвати. А запаси обратно в холодильник. Так, я думаю, що його взяти посипухи. Навірно візьму одну пачку Гранда Супрім. Вона мені подобається. І у мене були остатки там десь. А ну давайте його сюди. Мішок той. Так, а де мої остатки? Остатки. О! Є остатки часник. Блін, не знаю, щасник напевно я не хотів би. Давайте не будемо поки що. Так. Так, горіх, горіх, горіх. Довольно солодкий, не знаю, в принципі, рановато його. Але, в принципі, буквально половинку пачки, я думаю, буде норм як. Давайте поїхали замішувати. Так, друзі, все-таки я мальоху затикав, якщо но треба варити один до одного, то я забувся просто. І зараз я його швидко буду рятувати. Так. Я його просто в тазику так от порозкидаю, воно швидко підсохне і все буде тіп-топ. Все. тіп І хай собі встине. Так, і я думаю, щоб довго не чекати і брати вологу пшена. Я просто мальоха підсиплю сипухи Одразу. Отак, і вона впитає зайву вологу. Так, я вот смотрю на Supreme И он оказывается желтый Мне нужна вот такая полутемная прикормка Поэтому горих, наверное, обратно не буду А зараз иду и пошукаю темную прикормку Так, и касаемо темной прикормки По-моему, фидер это и есть темная прикормка Поэтому давайте проверим Откроем Да, угадал Фидер это темная прикормка И мы ее сразу вот так вот килограмм высыпем. Это будет основа такая. Основа из темной. Буквально пол килограмма суприма желтенькой. Вот так. И это мне на полдня будет за уши. Ну и сейчас на видео мы это все замешаем и увлажним. Так, пока что пускай сыпуха впитывает влагу от пшена. А потом уже будем делать основное увлажнение. А хотя, знаете, я так подумал, а что вот ехать на полдня и там вести с собой полтора килограмма прикормки. В принципе, замешаю все, что было. Если будут остатки, я просто привезу домой и заморожу. А завтра просто нормально покормим точку. Я думаю, это будет правильный ход. Так, и давайте делать первый замес. Я обычно где-то литра пол вливаю на 2 килограмма. Так, прошло буквально минут 10 пока что мы имеем вот такой результат. Она как будто идеально увлажненная, типа такая и надо, но это довольно хитрая прикормка. И через полчаса будет совсем другая картина. Она бывает даже требует до увлажнения во время рыбалки, там спустя полдня. Поэтому все нормально. Я ее либо оставлю вот такой, типа завтра на воде до увлажню, либо сегодня дома. Так, дал буквально грамм 600 воды, но с учетом того, что было мокрое пшено, немного многовато, поэтому пускай где-то полчасика постоит, напитается и дальше посмотрим. Это будем ли увлажнять и сколько заголому нужно воды. Итак, друзья, прошло ровно полчаса и вот что мы имеем. Это получается идеально увлажненная прикормка, поэтому мы к ней больше сегодня лезть не будем. А завтра уже на рыбалке посмотрим. И потому что с ней нужно быть очень аккуратным. Вот, все работает как надо, поэтому... Все, пока что оставляем до утра. Ну и, и в принципе всем до завтра. На рыбалку готова ехать? Yeah. Так, всім доброго ранку. Виїхали на газопровід, людей багатенько, але місце знайшли. Фу, зараз буду готувати стула, фідери, а потім вже буду знімати. Так, давайте перевіримо прикормку, як воно там... Так, кресло приготовил. Тебе удобно, милаш? Понял, я кашку давай высыплю. Глянем, как там она. А ну, оп. Кашка, милашка. Спасибо. Давай, ой, рассыпали, ладно. Так, да, по прикормке. Так, да, видно, что одного увлажнения за голову хватило, я его немного переувлажнил. Ну ничего страшного, нормально пойдет. парика и сверху одну пинку маленькую. Набиваем кормулю. Поддувает сегодня довольно нехило. Ловить некомфортно. самое жесткое, что ветер сдувает налево, а течение вправо. Непонятно, куда что... Так вот. Это всегда. Телефон вам чуть не улетел. Пять метров глубина. Да, конечно, плохо что нету ни мотылика, ни красного только опаривание. И такое довольно ограниченное наживо. Э -э, Все-таки вышло поставить нормально палки, чтобы были заведенные кончики. Намного левее отвел на подставочку. И все более-менее комфортно, потому что ловлю под, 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 блин, под бровками и получается все кормушки выпираются и заводятся нормально. Буквально за полчаса вода упала ну, метра полтора, наверное. Вроде более-менее горит пока, да? Ага. Потому что объехать вот такая. Вот такую палку сюда. А ну вот такой. Ой, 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 поделиться. Дым? максимально плевать, пока еще не хочет. есть. Но у меня были товарищи, вот на днях на сутки ездили сначала тут буквально три хвоста за сутки. И поэтому я сам тут еду. Но не знал, что будет такая погода. И когда были мои товарищи, то они прокидывали гипером весь берег и говорили, что рыбы тупо нету. Рыба была только там, где вымозки на большой глубине и все стояло на дне либо давлением прибивают ее либо я не знаю ну вон палка полчаса стояла пока малой костер палило парика даже не потрогал никто конечно плохо мотылика нету и рыбаки все с берега убегают домой потому что не хотят сидеть. Правильно, клево спасибо никого ни одной рыбки не заметил но будем сидеть пока Малая не замерзнет потому что первое видео в этом году и без рыбы а до этого все рыбалки довольно рыбные, как-то обидно так по обстановке на данный момент не было ни одной поклевки ни разу парика не трогал никто. Но это я сам, наверное, виноват, что не взял ни красного, ни этого вот, ни мотылика. Слева берег пустой, как вы видите. Никого нету. Только утки. Ой, слева, справа. И слева буквально два рыбака остались там ближе вон к камням. И все. Ветерок поддувает. Федера колыхает. Типа, если мелкие поклевки будут, то их не видно. Эту палку поменял на ближнюю дистанцию на 3 метра. Под самую первую бровку. Ну а та палка стоит на метрах 50, метров 50 где-то. И на глубине 5-6 метров. Поменял длину поводка на одной палке около метра полтора. Это уже так прям типа для максимально аккуратной рыбки. И на, на второй палке сантиметра 60. Ой, меняю этого парика, разные комбинации, по-разному одеваю. Но пока глухо. Там будет видно. Итак, по воде. Это времени 13.00. И когда приехали два часа назад, рогачик я оставил воду, то есть вода упала вот метра полтора. Поэтому как-то так, и подачи не было, как обычно бывает каждый год. Не гоняют воду совсем. Поэтому я очень надеюсь на то, что после трех часов дня дадут воду. И мы немного сможем половить какую-то рыбку я думаю, дело не в воде, а просто в том, что типа либо давление, либо какая-то аномалия, херня. Я вот сам сижу и чувствую, на голову поддавливает. Ну понятно, то типа это дожди были, то снега, то теперь жара, ветер в перемешку, все это типа что попало. Интересно из вас был последнее время на газопроводе, как у вас дела. Потому что я буквально три полторы назад выезжал с семьей, это мы довольно неплохо половили. И плотва крупная была, и кустирка крупная. Вот. Думаю, ну, типа норму за пару часов взяли. И поэтому, если кто-то из вас был, напишите, что у вас там как. ходим, бродим, гуляем. Пока рыбы нету. Я думаю, будет что-то сегодня по-любому. Поработаем. Вот смотрю на эту воду и понимаю, что летом будет не Днепро, а какое-то болото. Потому что газопровод обычно и так зарастает нормально, травой разной. Пап. Пап. А в этом году будет полный пипец. Пап. Ну ничего, будем ездить на Десну. Пап. Да, Бенни? А ты ждать? Да? Да. Просто натерла красный. Потом будет болеть. Блин, такие были офигенные клеваки. Я гуляю, хожу по берегу. И лупила бомбедно. Ага. Да. Такой-то сапонфон. Если только отойдешь или похавать, или куда-то, не знаю, в туалет, блин, и все. Но это радует, потому что поклевка была, и поклевка... И поклевка не одна. Давай, давай, давай. Да, это были поклевки, потому что из трех один опарыш остался. Ну, где рыбка, Донь? Нету пока. Есть наконец-то первая рыбка. Ой, так, ну что, друзья, это, короче, полная фиаско. Были на прошлые выходные с малой, буквально в режиме пикника, взял с собой маленький стульчик одного фитера, одного малой пикера. И за часа два словили, наверное, килограмма три. Сегодня приехал на полном фарше. Да пораньше, думал, будет огонь. А в итоге вода. Ну, короче, как есть, так есть. Ничего, в следующий раз половим. Вот, думал вам снять рыбное видео. Это уже была моя седьмая рыбалка в этом году. Наконец-то решил снять первое видео в этом году. И пролет. Но бывает, ничего страшного. Ладно, всем хорошего дня. Подписывайтесь. Я думаю, видео будет выходить каждую неделю. Всем пока.